Здравствуйте, уважаемые дамы и господа, с вами технический директор СТО «Механик» Семин Олег Алексеевич. Ну вот, к нам пришла машина Hyundai CHD72, АЭЛовский мотор. Были стуки в моторе. Когда вскрыли, выяснили, что крутанула вкладыш на шатуне, подпортила галтели на коленвале. Коленвал, соответственно, выбросили, ставим другой, перегильзовываем блок, делаем капиталку двигателя. Будет как новенький. Приезжайте, когда мы сделаем, мы вам покажем, заведем, как все работает. Пригоняйте к нам ваши автомобили, мы их отремонтируем.